Краевой фестиваль современного молодежного творчества «Свежий ветер» проводится с марта по июнь. В фестивале принимают участие команды, группы, отдельные участники и исполнители, молодежные творческие объединения и клубы независимо от ведомственной принадлежности, находящиеся на территории муниципальных образований Краснодарского края. Фестиваль состоит из муниципальных отборочных туров и заключительных финальных мероприятий по основным направлениям молодежной субкультуры. «Свежий ветер» снова дует на Кубани. Фестиваль творчества неформальной молодежи стартовал в Краснодарском крае. Фестиваль – это отличное подспорье для начинающих артистов. В этом году жюри впервые выберет лучшего исполнителя битбокса. Это искусство имитации музыкального бита с помощью голоса. По традиции демонстрировать свои таланты будут рэперы, брейкеры, граффитчики и диджеи. Если ваши лица грустные, без улыбки даже скучные, веселее всех в этом мире наша песня. На позитиве глаза откройте пошире. И не важно, где вы, то ли в квартире, то ли вы одна или один в этом мире. Главное, что вы на позитиве. Если ваши лица грустные, без улыбки даже скучные, веселее всех в этом мире наша песня. На позитиве. В Новокубанском районе краевой фестиваль современного молодежного творчества «Свежий ветер» прошел 19 марта. В программе приняли участие 12 неформальных коллективов различных направлений – рэп, брейк-данс, битбокс, слайд и хард-рок. Каждое выступление проходило под грандиозную поддержку зрителей. Ведущие фестиваля Андрей Сухотеплый, Сергей Шевченко и Ксения Хитрова. Коллективы, набравшие наибольшее количество баллов, получают шанс принять участие в финальном этапе. Голосование зрителей продолжается на официальном сайте фестиваля «Свежий ветер». По мнению краевого жюри, новокубанские коллективы выступили достойно. Кастинги состоятся во всех 44 районах края. Финал фестиваля пройдет в июне в Краснодаре. В этом году «Свежий ветер» проходит в рамках нового молодежного марафона «Кубань, будь в движении».